Почему гудит мост? С чего начать диагностику? Масло. Проверяем его наличие и уровень. Есть случаи, когда низкий уровень масла и есть причина подвывания. Если масло ушло, естественно, ищем и устраняем причину. Это может быть прокладка редуктора или же сальнички. Если масло на месте или же восстановление уровня ничего не дало, снимаем кардан и проверяем люфт ведущей шестерни, то бишь хвостовика. Если люфт есть, необходима замена распорной втулки подшипников ведущей шестерни с правильной затяжкой. Есть видео немного ранее. И крайний этап – это гул подшипников. То есть, если у нас предыдущих проблем нет, тогда надо снимать редуктор и смотреть подшипники и главную пару.